Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы играем на замечательную игру под названием Subway Surfers. Я ее только что скачал и вот хотел бы с вами поиграть. Так. Ждем. Сейчас в настройках нужно будет отключить здесь мелодию. Отлично. Так-то лучше. Вот так-то это моя любимая игра. Так, обучение пройти и дальше. Значит, сыграем. Теперь я имею в виду план. Ну да, все понял. Давай. Дом. Что? О, ничего не могу. Я в этой игре люблю только бегать. Покупать там всякие аксессуары, персонажи не очень. Кстати, если заметить, чем дороже персонаж, тем вот.
Вот я уже появился свой рекорд. Еще один. Чего тут сложного-то? Давайте посмотрим. Кстати, за деньги. $95 000. Ну, я и тебе смогу скоро купить. Отлично, отлично. Ну что? Люси нужно заработать. Butterfly. Я бы даже не сказал, что я прав в этом деле. Вот видите, я даже свой рекорд не победил. Чё? Я свой рекорд провел. Ребята, а я не знал. Ребята, вы играли в игру 2030 Метро 2033? Мой друг утверждает, что она существует. Мне кажется, что ее нет. Я же эти локации уже знаю.
ради вас все, конечно. Так бы я никогда не потратил. Встретимся во второй части. А пока что нам придется уже, думаю, остановиться. Сейчас.